как прошло ваше детство? сейчас я вам назову вопросы, чтобы вы были ну, к ним морально готовы, чтобы я вам блог тогда не Как прошло ваше детство? Я так понимаю, это у вас концлагерь, да, вот это время войны было военное. Ну, концлагерь, не Ну, слава богу, да, ну, у многих все перекасается с этим. Потом, Вопросы не хочется стандартно, знаете, когда банальные тупые вопросы, я сама знаю, когда мне говорят. У меня вопросы, для меня вопросы биографические. А биографические. мы уже пишем? А, прошло У меня что? вопросы биографические гораздо, вернее, менее выгодные, чем вообще... От чем Ну, понимаете, в чем суть таких вопросов? Люди, когда изучают истоки других, вот к чему э, пришел ваш творческий путь, как прошло ваше детство, это отголосок от ну, вашей отвечаю, деятельности? Отвечаю. В 12 лет закончили все мои родители, потому что мать убили больную. После матери осталось у меня три вещи, две Бабушка, но она ну, была ну, достаточно слабо. Машинка «Континенталь» печатная, 8 томов Маяковского и пистолет ну, воздушный. Ну вот это вот я и сделал. И вот это, эти три предмета сделали, и то, ну, кем что вы я являетесь сейчас? Очень, очень интересно. Это очень необычно и знаково. Почему вот даже можно подумать, то тома именно Маяковского? Это же вообще такой а, сложный ну, Очевидно, если бы был какой-нибудь другой поезд, то я не имеет качества, имеют. Можно сказать, что первая стоки заложенных ваших знаний и талантов, это все-таки влияние нового моя коптевого фото. Да. А какие сами... еще поэты и писатели на вас влияют? Ну, дальше было целое какого русских поэтов. Это Дмитрий Кедрин, Сень, Мартин, Кирсан, Асейн. Вдохнови. Многим... Лю... Люди, которые э, играли словами. Многим творческим людям э, нужно вдохновить. Но ну, вдохновение – это девушки. Да? Здесь все, все равно женщины, да? Ну, девушки, да? женщины. Без этого никак, да? да. На эту тему можно. Конечно. Знакомство, с трактатом. Фрейд назвал это чувство людей. Когда хочешь, они а дают. Он сказал либо после, либо до, люди песня, о а любви поют. Сочиняются не симфонии, рвутся птицами к небесам. Осуждаю доклад его, не я, потому что такого сам. Чем признаться, иной отравится, и не будет кого спасать. А я писал для того, чтобы нравиться. И понравилось мне писать. И теперь я пишу, коли беда, жребий солнечный, либо да. Фред, спасибо тебе за либеду. Остальное все, лобода. А да. про влюбленного мужчину? Нигде влюбленному не скрыться. Везде он виден с крыльями. Нельзя влюбленным притвориться, как невозможно скрыть любви. Здорово. Мужчины за любовь платите. совершаясь потерь, боясь изменения. Платите, если хотите, чтобы не было любви взамен. Пускай подарком вашим рады проигран вами в поле боя. Любовь не требует, не требует награды. Одна награда ей. Любовь. Yeah. Какая у вас сейчас цель или мечта, есть таковой Я поставил цель перед собой, словно на могилы ставят крест. Наплевал на небо голубое, сам собой взят был крест. Был недобрый путь, он мной иначе. Не... Был недобрый день, он иначе. Недобрый час, он Как иначе. Был недобрый час, он мной иначе. Не переживайте, я вырежу этот кусочек. Ничего я страшного. поставил цепь перед собой, над могилой ставят крест. Наплевав на небо голубое, сам собой взят был под арест. Был недобрый день, он значит, будний ладен этот крестный кут цель вам, где туманная маячит, не взглянуть на мир, не отдохнуть. Сам себя до смерти видел, не увидел стран и городов. Даже цвета белого не взвидел из этих каторжных трудов. Вот кого-нибудь и тронет мой гандально-перезвонный труд, Может, тут пару слез обронит и кому-то личико утронет. Только мне с того, какая польза, если жизнь окончена моя, пришло известие слишком поздно, что кому-то очень нужен я. На рыбалку или на качели химере призрачные служить, жить бы цели, просто жить без цели. Как, как не просто, а просто жить. Что за цель? Ну, конечно, чтобы то, что я сделала, стало, что приходилось. и шло а, дальше. Да. А какая-то временная цель? Это мне нужна передача, в которой я в кругу, вокруг меня, это самое, зрители. И я работаю и на скорость бини, выемки, на скорость бини, выемки информации. Давайте пройдемся по скорости. Вы мне называете слово, я вам говорю, наверное. Представим, что вы у меня а? Лисица. Как же мне не согласиться с этой маленькой лисицей и на этот голосок не зайти в лесок больше? Пальто. Конечно, товарищ будет в кожаном пальто, покроет 17 мгновений, и не узнает, не узнает, думаю, наверное, никто. Куда девался ваш покорный гений? Козел. Новый народ наш, как козел, не наевший сблеет, потому что сезон выбрал то, что зря. Кошка. Котят тащить на кровать. Эти честные игры не стоит правда забывать, что предки не эти Идиот. Хорошо, знаком с, с доктора Амброза. вот доктор, вот сатирик, вот дает. На полном утверждает он серьезно, что каждый гений это идиот, услышав имя гения зверей. Опять с рождения мне не повезло, поскольку эти ге среди евреев с нулями очень много число. Я после чтения этого учения готов всем доказать, что гений я. Но ведь все мои изречения написано рукой гений я. Мне, мне иди слова идиот нравится. Пивком побаловался венцом. Итог, и то, где вот Вот есть он со глупцом, а глупый идиот. Поэт. который известен, береть без даты и без места. плохая судьба его стиха, невеста он без уникала. Поэт от юности прыщавый, закон поэзии языков. Как бы не было прощания, как бы не было стихов. Стать поэтом очень просто. Из всего ничего, надо лишь открыть свой остров или выдумать его. Будет остров твой и схожен, и молва о нем жива. Если будет не похожим на иные острова, вот что мне надо. Это такая съемка потому что такого никто не имеет, это для меня выгодно. А рассказывать, что там было в детстве. Это, это, вам интересно, потому что вы о себе знаете. А у нас онлайн-журнал вот этот, да, мы его пока не издаем. Для людей, которые занимаются искусством, интересуют это, и для молодежи, которая выбирает путь. Для ну, очевидно, это для дела возможно... то, что я умею, когда таратую, многие из молодых людей захотят Научиться, научиться, конечно. тому, не имеет больше никто. Я вам задам заключительный вопрос, чтобы вас не задерживать. Все равно, монолог с одиночеством. Вы очень себя вы отдаете людям, вы любите публику, а сами. Смотрите в окно ночное. А, какой, а какие у вас мысли? В одиночестве? Если ты остался один, не печалься, все впереди. Если не один, то а ноль, то не пойти тебе бы на дно. В небе нож ведьма рисуя, рисуя как морожка. Ведьма ночь в листве. Жизнью под рискует только кто дышит ей в одиночестве. Когда душою общество в тебе черство, когда тебя постигло одиночество, люби себя прекрасного и светлого. Конечно, если ты достоин этого. Что знание языка? Оно честь вам. С ним слово Божье соединено. Два Н должно быть в слове одиночества. Два корня нужно есть. Один. Виталий, мы счастливый Валерий. человек. Валерий. Я на него смотрю. Да. Ты на стих. меня не смотришь. Я смотрю, потому что я слушаю и вижу синюю кофту. Я думаю, сейчас Виталий снимает. У меня ну, этот Валерий. Валерий, а. Да я А ну, остановите, я забыла. Не, пускай делает. У меня такого не было. У меня было такое однажды. Я честно признаюсь, когда я с парнем где-то была и его других можно, можно? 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 Было, Сейчас было. будет самый лучший. Сейчас, Сейчас будет лучше самый лучший, кажется. Давай. Однажды ты меня назвала каким-то именем чужим. и понял я, что оборвалась с тобой прожитая жизнь. А вот так я нежно прозвучала кого-то гладь и глубя. Но если все начать сначала, я снова выберу бы тебя. Пусть на рассвете просыпаюсь, ты не грустила ни о ком. Но наша осень осыпаясь, уже тянула холодком. Потом ты не спала ночами, не обнимала, не любят. Вот но если все начать сначала... Выбрал бы тебя. Да. А, Потом да, аллея да, счастьем батьям, и не скрывая да, ничего, сухими жесткими губами всю ночь твердила про него, меня в грехах измельчала. По жизни прожитая скорбя, но если все начать, сначала. что выбрал бы тебя? Валерий, спасибо большое, что посетили наш Вот это у нас Да. последний кадр получился, ну, если бы гитары, я спела до песню Значит, сделаем еще. Мы будем делать открытие онлайн-журнала. Приглашу вас. Вы там свой бенефис сорвете сполна. Хорошо? Спасибо большое. Спасибо вам за внимание. Надеюсь, что... Да, слава, да. Я извините за неудобные вопросы вам. Да ничего, сколько неудобного, было. Ну, вы не хотели про детство говорить. Ну, и все, я учту в следующий раз, если мы будем переехать самое. Что... Не для этого самого. Не, не для этого. Как? Я в детстве...